Здравствуйте, дорогие друзья, приготовьтесь. Песня длинная, ее нет в записях Высоцкого. Это песня на стихи Высоцкого, называется «Ночь перед казнью». Когда об стену я разбил лицо и члены, и все, что было можно, произнес, вдруг сзади тихое шептание раздалось. Я умоляю вас, пока не трожьте вены, при ваших нервах и при вашей худобе не лучше ли чай попить или огненный напиток? Оставьте что-нибудь нетронутым до пыток, чем учинять членовредительство себе. Он сказал: успокойся, приляг и не плачь, я не врач, ты не бойся, я твой добрый палач. Уже за полночь, за три, так давай отдохнем, нам ведь все-таки завтра работать вдвоем, нам ведь все-таки завтра работать вдвоем. Раз дело приняло приятный оборот, чем черт не шутит, может выпить чаю. Но только знайте, я ведь презираю весь ваш палачий ненасытный рот. Не ворошите грязное белье, я сам к палачеству пристрастий не питаю. Но вы войдите в положение мое, я здесь на службе состою, я здесь пытаю. И не людям прости, счет веду головам, ваш удел не ахти, но завидую вам. Право, я не шучу, я смотрю делово, говори, что хочу, обзывай хоть кого, говори, что хочу, обзывай хоть кого. Он был обсыпан белой перхотью, как содой, и говорил, сморкаясь в старое пальто: приговоренный обладает, как никто, свободой слова, то есть подлинной свободой. Я избавился от острой неприязни и посочувствовал дурной его судьбе. Как жизнь, спросил меня палач, да так себе. Спросил бы лучше он, как смерть за час до казни. Ах, прощения прошу, важно знать палачу, что когда я вишу, я ногами сучу. Да у плахи сперва хорошо подмели, чтоб моя голова не валялась в пыли, чтоб моя голова не валялась в пыли. Чай закипел, положен сахар по две ложки. Спасибо, что вы не извольте возражать. Вам ноги скрутят, чтоб сучений избежать. А грязи нет у нас, ковровые дорожки. Ах, да неужто ли подобное возможно? От умиления я всплакнул и лег ничком. Он быстро шею мне потрогал осторожно и одобрительно подцокал языком. Он шепнул: не гугу, здесь кругом стукачи, чем смогу, помогу, только ты не молчи. Стану ноги пилить, можешь ересь болтать, чтобы казнь отдалить. Буду дольше пытать, чтобы казнь отдалить. Буду дольше пытать. Не ночь пред казнью, от души отдохновение, а я уже дождаться утра не могу. Когда он станет жечь меня и хнуть в дугу, я крикну весело: остановись, мгновение, чтоб стоны с воплями остались на губах. Какую музыку, спросил он, дать при этом? Я признаю, питаю слабость к минуэтам, но есть в коллекции у нас и Оффенбах. Будет больно, поплачь, если не в моготу, намекнул мне палач, хорошо, я учту. Подбодрил меня он, правда, сам загрустил. Помнят тех, кто казнен, а не тех, кто казнил. Помнят тех, кто казнен, а не тех, кто казнил. Развлек меня про гильотину анекдотом, назвав ее лишь подражанием топору. Он посочувствовал французскому двору и не убитым, и не казненным, а убитым гугенотом. Жалел о том, что кол в России упразднен,
был оживлен и сыпал датами привычно. Он знал доподлинно, кто где и как казнен, и горевал о тех, над кем работал лично. Раньше он говорил: я дровишки рубил, я и стриг, я и брил, и с ружьишком ходил, тратил пыл в пустоту и губил свой талант, а на этом посту повернулся на лад, а на этом посту повернулся на лад. Не кстати вспомнил дату смерти Пугачева, рубил, должно быть, для наглядности рукой, а в то же время знать не знал, кто он такой. Невелико образование Палачева, порог над чаем тонкой змейкой извивался. Он дул на воду, грея руки о стекло, об инквизиции с почтением отозвался и об опричниках особенно тепло. Мы гоняли чаи, вдруг палач зарыдал: дескать, жертвы мои, все идут на скандал. Ах, вы тяжкие дни, Палачева стерня! Ну за что же они ненавидят меня? Ну за что же они ненавидят меня? Он мне поведал назначение инструментов. Все так не страшно, и палач, как добрый врач. Но на работе топоры все это прячь, чтоб понапрасну не нервировать клиентов. Бывает, только его в чувство приведешь, водой окатишь и поставишь Оффенбаха, а он прицелится, когда ты подойдешь, возьмет и плюнет, и испорчена рубаха. Накричали речей: мы за клан палачей, мы за всех палачей, пили чай, чай ничей. Я совсем обалдел, чуть не лопнул, крича, я орал: кто посмел обижать палача? Я орал: кто посмел обижать палача? Смежила веки мне предсмертная усталость, уже светало наше время и стекло, но мне хотя бы перед смертью повезло. Такую ночь провел, не каждому досталось. Он пожелал мне доброй ночи на прощание, согнал назойливую муху мне с плеча. Как жаль, что ненадолго мне хранить воспоминания и образ доброго чудного палача. Ах, зачем эта ночь так была хороша? Не болела бы грудь, не стонала б душа.